Дорогие друзья, сегодня по плану должен был быть эфир в час, а мы запускаемся несколько позже в силу того, что Алексея Владимировича поток, один пациент за другим. Сезон, к сожалению, вот эта вот погода такая, межсезонье, она, конечно, сопровождается колоссальным обострением и отитов, и гайморитов, и тонзиллитов. Вот Алексей Владимирович активно ими занимается, очень эффективно и хорошо лечит. Скажу больше, ваш покорный слуга и вся его семья. Вот, лечимся у Алексея Владимировича. Так. Здравствуйте, здравствуйте. Сажайтесь. Здравствуйте. С наступающим Новым годом вас, дорогие пациенты. С наступающим Новым годом, да. Дорогие друзья, ну что, традиционно по понедельникам у нас эфир с Алексеем Владимировичем. Это мой семейный доктор Лор. Чего я вам желаю, да. Сегодня интересная тема. Алексей Владимирович, сейчас я анонсирую, а вы послушаете. Это тема про храп. Слушайте внимательно. Эфир я сохраню на канале YouTube. И предыдущий эфир по тугоухости, по заложенности в ушах я тоже выложу сегодня. Так что ждите анонса. Напишу я, собственно говоря, в Инстаграме об этих эфирах. Можете посмотреть записи. Искренне ваш, Алексей Владимирович, прошу. Здравствуйте еще раз, дорогие мои слушатели. Я хотел сказать пациенты. И вообще я мечтал, чтобы вы вообще не были моими пациентами. Вот, поэтому, наверное, для этого мы проводим эти эфиры. Еще раз с наступающим Новым годом. И давайте, у меня сегодня короткий эфир. У меня будет не больше где-то 25 минут, полчаса максимально. И давайте сегодня поговорим про храп. Такая тема, которая встречается и, наверное, волнует очень многих. Причем волнует либо их самих, либо, собственно, их членов их семей. Значит, что это за штука, насколько это опасно, собственно, и что с этим вообще можно сделать. Значит, ну, давайте сразу же определимся, наверное, на что такое храп. Давайте классифицировать храп без громкости какой-то, а просто классифицировать храп как шумное дыхание во время сна. Шумное дыхание. Оно по-разному может быть. Один сильно сопит, другой прямо вот раздается такой треск. У одних храп тихий, у других спать невозможно, весь дом трясется. В общем, это смешная тема с одной стороны. Ну так вот, дорогие друзья, что вообще с этой историей делать? Многие думают, что храп, в принципе, это достаточно безопасная вещь. И действительно, я вам скажу, что, в принципе, в самом храпе ничего страшного нет. До определенного момента. Я хочу, чтобы вы это знали и знали, что с этой картиной делать. Есть такое заболевание, которое называется обструктивное апноэ. Что такое этот термин обструктивное апноэ? Обструктивное апноэ – это задержка дыхания во сне. Это ассоциировано с храпом. Так вот, нужно отличать вот эти два состояния. Просто храп, шумное дыхание или задержка дыхания во сне. Очень часто человек, который обращается с этой проблемой, он не может ответить на вопрос доктору, есть ли у него задержка дыхания во сне или нет. Причем это принципиальный вопрос, я вам скажу. Просто принципиальнейший. Значит, обычно, когда человек приходит с жалобами на храп, он говорит, что кто обычно его направляет. Обычно, знаете, как вот супруга направляет своего мужа, говорит, ну невозможно спать, сделайте хоть что-нибудь. Вот. Он приходит, и мы тогда его спрашиваем, скажите, дорогой, а если у вас остановка дыхания во сне? Он, конечно же, не знает. Поэтому мы его отправляем обратно к супруге, чтобы она прислушалась специально, а не останавливается ли у него дыхание. Как понять, останавливается дыхание или нет? Вот ваш член семьи, там супруга, муж, они храпят, и как это понять? Причем я хочу сказать, что храп – это не только проблема людей в возрасте, но также это и проблема детей. У детей одни причины храпа, но
неприятности, которые он может приносить, я бы сказал, не менее, что ли, суровые, чем неприятности у взрослых. Так вот, еще раз, как понять, что ваш муж, жена или член семьи, если у него остановка дыхания во сне? Ну, если это взрослый человек, вы ночью прислушались и поняли, что человек храпит, я буду называть словом хрюкать, ну, чтобы было смешно. Хрюкает, а потом раз, и он не просто не хрюкает, а не дышит. Так вот, если у него есть вот это состояние, когда у него просто обычное дыхание, обычный там, ну, допустим, спит, храпит, а потом перерыв небольшой перерыв, и он опять продолжает как бы с сильным вдохом, хрюк, а потом задерживает дыхание, и потом через несколько секунд вдруг делает сильный вдох, как будто ему не хватает кислорода. И продолжает храпеть, либо продолжает сопеть. Ну, как мы сказали, что все-таки храп определяется как шумное дыхание. Поэтому сопит он сильно, храпит, это, ну, собственно, не так нам важно. Важно, если остановка дыхания во сне. Так вот, друзья, это принципиальная история. Значит, что у нас, по сути, может влиять на сам храп? Сейчас я скажу, почему это принципиально. То есть вы узнали, допустим, есть остановка дыхания. Давайте вначале так, нет остановки дыхания во сне. Нет. То есть вы посмотрели, чуть-чуть храпит, не сильно, иногда, тем более, что провоцирует храп? Провоцирует храп первые две вещи, вообще три вещи, такие самые важные. Три самые важные вещи, это какие? Это вредные привычки, курение, алкоголь. Вы, наверное, можете заметить, что иногда, может быть, там, с друзьями куда-то выезжаете, человек выпьет, или там муж выпьет что-то там на празднике, я не говорю, что он там алкоголь, нет, на празднике выпьет, и потом ночью храпит сильно. Почему это происходит? Это происходит просто потому, что мышцы мягкого неба, они ослабевают, тонус их уменьшается, и, собственно говоря, начинает при шумном дыхании начинает вибрировать мягкие ткани, гортани, глотки и мягкого неба. Я имею в виду, глотка все-таки, мягкое небо имеет соотношение к глотке. Так вот, значит, первый момент, курение, алкоголь, раз. Второй момент, ожирение. Ожирение. Почему ожирение может влиять на, собственно говоря, на сам храп? Или храп с остановкой дыхания. Почему? Потому что, собственно, мышцы, не мышцы, а сама глотка за счет подкожной клетчатки, ну, суживает пространство, да, ходов, суживает пространство воздушные щели, через которые проходит воздух. Имеется в виду пространство в гортани, пространство, собственно говоря, пространство трахеи здесь, за счет подкожной жировой клетчатки самой. То есть большое количество, да, вот этой вот толстая шея, ну, человек полный, допустим. Вот, значит, как понять, то есть если вы уменьшаете вес, выключаете из процесса курение и алкоголь, автоматически вы увидите результат. То есть вы либо храпите меньше, либо степень апноэ во сне, остановки, уменьшается. Это автоматически. Значит, какие еще бывают причины? Бывают причины со стороны доктора Лора. Это что? Это гипертрофия мягкого неба. Что такое гипертрофия? Увеличение язычка. На мягком небе есть язычок. Большой язычок или большое, толстое, мягкое вот это небо. Вот. И при дыхании оно начинает вибрировать, либо, соответственно говоря, прилипает к задней стенке глотки, и вот за счет вот этой вот вибрации создается вот это состояние, вот этот звук, когда человек храпит. То есть гипертрофированное мягкое небо, увеличенное мягкое небо. Раз. Следующий момент. Большой такой корень языка или большая язычная миндалина. Как вариант, тоже подходит к храпу. Следующая штука со стороны лор какая? Это затрудненное дыхание
из-за разных причин. Что там может быть? Там может быть искривленная перегородка носа, имею в виду носового дыхания. Искривленная перегородка носа, там может быть увеличенные раковины носа. Это такие структуры, которые сужают пространство носовых ходов и делают воздушную струю не такой свободной, которая попадает-то потом в глотку. И за счет этого тоже формируется вибрация тканей глотки. Так вот, это доказано о том, что если у человека хорошее носовое дыхание, имеется в виду, если он там храпел, ему исправили носовое дыхание, то, следовательно, храп будет все-таки в конце концов меньше. Так вот, что еще? Какие заболевания? Это все то, что еще там может быть в носу? Ну, любая вещь, как полипы, все то, что сужает, соответственно говоря, пространство, воздухоносное пространство. Значит, что со стороны еще лора может быть? Большие миндалины. Миндалины небные, я про небные миндалины. Они соприкасаются, мешают дышать, возникает, соответственно говоря, храп, струя тонкая, и, соответственно говоря, ускоряется вот этот вот поток воздуха через вот это тонкое отверстие, соответственно говоря, возникает ощущение вот этого, возникает предрасположенность к вибрации тканей глотки. Поэтому давайте вернемся еще раз несколько, кто там присоединился. Со стороны лор, да, со стороны лор что? Увеличенные миндалины. У детей увеличенные аденоиды. Тоже имеется в виду. Это тоже вот эта вот причина. Следующая штука. Значит, большой корень языка, как я про миндалин уже сказал. Следующий момент. Мягкое небо увеличенное, язычок большой. Тоже. Язык, строение самого языка такое. Тоже бывает предрасположенность. Плюс общая тема вес, ожирение, увеличенные ткани глотки. И следующая штука, какая со стороны носа, как я сказал, да, там любые препятствия со стороны носа. Это увеличенные раковины, то есть то, что сужает носовые ходы, искривленная перегородка носа, полипы и так далее. Значит, какие вещи есть не со стороны лор-врача? Не со стороны лор-врача у нас есть что? Заболевания такие, как гипотиреоз. Считается, что отложение вот этих гликопротеидов, соответственно говоря, в мягких тканях глотки тоже создает условия для снижения тонуса и для утолщения тканей глотки, которые будут приводить к повышенной вибрации вот этих мягких тканей. Поэтому у людей доказано, что коррекция гипотиреоза... Что такое гипотиреоз? Это снижение функции щитовидной железы. Это кому нужно? К эндокринологу. Все правильно, молодцы, к эндокринологу. Значит, причина храпа может быть эндокринологическая. Какая еще? Ну, у женщин привязывают к такой истории, которая касается поликистоз яичников. Есть такая связь с самим храпом. Какой еще момент? У женщин постменопауза. Тоже как, что называется, создают предрасполагающие факторы в этот момент. Соответственно говоря, вот этот вот гормональный, что ли, дисбаланс, постменопауза создают условия для самого храпа. Или обструктивного дыхания. Или храпа совместно с обструктивным дыханием, то есть задержкой дыхания во сне. Что еще у нас, по сути говоря, может влиять на храп? Простые вещи. Положение человека, когда он спит. Замечено, что если он спит больше на спине, храпа больше. Меняйте положение, да, вот к этому. Ну, я еще попозже поговорю про то, что нужно сделать дополнительно. Так вот, для чего я всю эту историю рассказываю? Я хочу сказать, что есть терапевтические инструменты, которыми можно справиться с храпом, а есть хирургические инструменты. Как я сказал, хирургические это что? Если мягкое небо большое, язычок большой, можно сделать такую операцию, которая сокращает язычок и мягкое небо. Второй момент. Какая еще хирургическая? Большие миндалины, большие аденоиды. Соответственно говоря, удаляем. Следующий момент. Со стороны корня языка. Ну, я не буду говорить, тоже есть такие операции определенные со стороны корня языка или со стороны язычной миндалины, которые уменьшают, соответственно говоря, уменьшают сам объем языка. Есть такие.
В Америке в основном делают, у нас не очень практикуется эта картина. Потом есть специальные инъекции или импланты, которые вставляются в мягкое небо, чтобы поддерживать скелет вот этого мягкого неба. Есть такая вещь. Выполняет это. И у нас, кстати, тоже в России выполняется. Что еще? Есть такие специальные воздействия на мышцы мягкого неба, когда мягкое небо рубцуется и утолщается, тем самым, опять же, усиливая скелет мягкого неба. Раз. Значит, в чем же принципиальная картина обструктивного апноэ, то есть задержкой дыхания, храпа с задержки и без? Так вот, принципиальная картина, она в следующем, дорогие мои. Она в том, что если обструктивное апноэ есть задержка и степень высокая этой задержки, а я сейчас скажу, как определить эту степень, то, следовательно, хирургические способы лечения, они снижают свою эффективность. Чем сильнее задержка дыхания во сне, тем менее эффективны хирургические способы лечения. И это доказано. Чем легче процесс храп или без задержки дыхания, тем легче степень задержки дыхания, тем хирургические способы лучше помогут вам или вашим родным. Значит, какое исследование, если вы обнаружили задержку дыхания? Ну, во-первых, как понять, собственно говоря, да, там, ну, как я уже сказал, как понять, там, задержку дыхания вы и так сами услышите. Есть прямо классификация очень четкая, которая говорит, что такое задержка дыхания. Задержка дыхания – это остановка дыхания на 10 секунд и более. Но это усредненное понятие. У детей вообще говорят, если дыхание не ритмичное или есть задержка на 2 вдоха во время храпа, это тоже обструктивное апноэ. Есть субъективные. Субъективные это что значит? Субъективные факторы, которые указывают на то, что есть задержка дыхания. Она разная у детей и у взрослых. Ну давайте так, с детишек сразу же. Если субъективные факторы такие, сейчас это называют синдром дефицита внимания, повышенная потливость, да, в этом плане. Есть там нарушение сна, там повышенная потливность, храп. Ребенок становится раздражительным, плохо спит, мало получает кислорода, вялый, там, может страдать аппетит или больше психика его поведения, там, потеет ночью. Раньше это связывали, в общем, в основном с витамином D, с недостатком, но сейчас понимают, что причин потливости их много. И задержка дыхания во сне, большие аденоиды у детей, это тоже, соответственно говоря, причина вот этой потливости. Вот. Что же, по сути, что еще? Это энурез ночной. Писается ребенок. Страдает психика. Следующий момент. Что у взрослых? У взрослых следующая картина. Конечно же, какие вообще, вот при задержке дыхания, мы так говорим, какие субъективные, кто присоединился, еще раз хочу сказать, что мы обсуждаем сейчас храп и задержку дыхания во сне, и какие субъективные моменты могут указывать на то, что у вас есть, кроме храпа, есть вот эта задержка. Какая субъективная? Ну что, человек не высыпается, у него депрессия, не высыпается, не может он спать. Вообще при обструктивном апноэ страдают именно глубокие фазы сна, 3-я и 4-я, глубокие фазы сна, 3-я и 4-я фазы. Вот, поэтому человек не высыпается, у него депрессия, он не может концентрироваться на каких-то, ну, собственно говоря, там вещах, которые там с работы. Вы представляете, одно дело одну ночь не спать, вот попробуйте не спать одну ночь. А так получается, что у вас постоянно нету этой фазы глубокого сна, вы не высыпаетесь, вы постоянно ходите в напряжении. И, конечно же, со временем, что? Память ухудшается, собственно говоря, вы становитесь более раздражительным, не можете фиксироваться, депрессия. Все это симптомы вот этой задержки дыхания во сне. То есть что, храп, и вот вы чувствуете, что там, ну, сон плохой сам по себе, постоянно в тяжелом состоянии в таком находитесь. Да, значит, если вот эти субъективные факторы, вы как бы их получили, вот, то тогда есть золотое такое исследование, мы это называем всегда, знаете как, значит,
Что такое вот золотое, да? Это значит, что без этого исследования дальнейшие разговоры об этом храпе или просто что-то такое, или, допустим, хирургия или способы лечения невозможны. Вот, поэтому, если вы заметили, что есть субъективные моменты, есть храп, есть сами услышали остановку дыхания, будь то у ребенка или у взрослого, то следующее исследование, которое вы должны сделать, запишите, пожалуйста. Оно очень своеобразное. Это называется полисомнография. Пожалуйста, запишите, я повторю еще раз по слогам. Золотой стандарт в исследовании храпа с задержкой дыхания, по-другому это называется обструктивное, простите, дорогие мои, простите. Лор Кошлик, слушаю вас. Да-да. Я мог бы вам перезвонить буквально, сейчас вот очень занят в данный момент, буквально минут через 15. Если вам удобно, я перезвоню и все. Хорошо, все. Угу. Извините, дорогие слушатели. Так вот, значит, к моменту, что еще раз повторяю это исследование, называется полисомнография. Что это за зверь? Что это за исследование? Это исследование, оно включает проверку насыщаемости вашей крови кислородом. Оно показывает о том, какое количество остановок дыхания есть у вас в минуту и так далее. Значит, следующий момент. Оно может сопровождаться еще и проверкой деятельности мозга, электроэнцефалограммой. И проверяет пульс, и, собственно говоря, там может даже сниматься и там частота сердечных сокращений, собственно говоря. То есть оно комплексное, которое говорит о том, а сколько кислорода вы получаете и каким образом может ли влиять сама задержка дыхания на ваш организм. Вы скажете, а зачем эту картину делать-то вообще? Зачем это нужно? Ну, храп и храп. Так вот, мы подкрались с вами. Я почему с самого начала вам не говорил, что есть принципиальная разница храпа и храпа с задержкой дыхания во сне, дорогие. Так вот, задержка дыхания во сне, в зависимости от степени, она опасна. Чем же она опасна? При длительной картине у взрослых это может сопровождаться увеличением, я сейчас говорил по поводу субъективных факторов депрессии и все остального, но это просто цветочки по сравнению с тем, к чему может приводить эта задержка дыхания во сне. Это что? Это увеличение давления, гипертония, это нарушение ритма сердца, это, по сути говоря, сами инфаркты тоже может приводить. Дальше что? Это легочное сердце, это сердечная недостаточность. То, что я перечисляю, для вас означает просто одной фразой. Это заболевание сердечно-сосудистой системы. И вам они не нужны. Поэтому задержка дыхания во сне – это такой краеугольный камень, что ли, рэперная точка. Если она есть, задержка, то тогда вы, собственно, делаете это исследование, которое называется полисомнография, чтобы понять, насколько, еще раз повторюсь, насколько задержка дыхания влияет на ваш организм. А это чревато чем? Сердечно-сосудистыми заболеваниями, гипертония, соответственно говоря, инфаркт миокарда, инсульт, нарушение ритма сердца, легочное сердце. Это когда, я бы сказал, страдает. Но это для вас, это не буду слишком в эту историю внедряться. Это просто говорит о том, что повышается давление, в том числе и в правом желудочке. Вот. И сердце, я имею в виду, для вас это все одно. Сердечно-сосудистые заболевания. У детей это задержка развития в первую очередь. Задержка развития. Почему? Кислорода мало получает человек. А куда этот кислород тратится у нас? В основном теми органами, которые в нем очень нуждаются. А это мозг и мышцы.
Мозг, прежде всего. Поэтому задержка дыхания во сне опасна. Существуют критерии, которые, я бы сказал, критерии, не опасности, а предрасположенности к обструктивному апное. Можете записать. Возвращаемся обратно, вы сейчас все поймете, вот по этим критериям. Это критерии Американского общества хирургии головы и шеи, ну и в том числе и наши теперь. Какие? То есть, если первый, возраст старше 65 лет. Возраст старше 65 лет тоже создает предпосылки, да, что может быть больше вероятности этого обструктивного апноэ. Второй момент. Индекс массы тела больше 30. Ну, я думаю, все из вас знают, что такое индекс массы тела. То есть это вес в килограммах, поделенный на квадрат роста. Больше 30. Замерьте, посчитайте. Больше 30, дорогие мои, снижайте вес. Ну, аккуратно только, да. Второй момент. Раса. Замечено, что раса у различных рас, народностей больше риска получить вот это обструктивное апноэ во сне. Это негроидные, монголоидные расы. У них больше вероятности. Период постменопаузы увеличивает окружность шеи. Окружность шеи больше 43 у мужчин и 41 сантиметра у женщин. Тоже создают предрасполагающие факторы для обструктивного апноэ. Ну вот вроде бы и все сказал, да? То есть, как я сказал, есть терапевтические причины, есть хирургические причины. Я имею в виду лоровские причины, то есть это изменение мышц, тонуса и так далее. Теперь давайте поговорим, а что, собственно говоря, со всем этим делать. Ну, в первую очередь, полисомнографию сделали. Надо сказать, что у детей часто, когда возникает вот эта вся картина, у них полисомнография применяется реже, чем у взрослых. Почему? Потому что если очевидный момент, препятствий со стороны воздухоносных, по сути, пространств, да, там, то есть имеется в виду полости носа, глотки, это что? Большие миндалины, большие аденоиды. То чаще удаляют их и потом смотрят уже на все остальное. То есть у взрослых чаще полисомнография. Да, кстати, эта полисомнография, в чем тонкость-то? Она должна провестись либо когда человек спит, то есть вообще в стационаре, во время сна вам подключают все, вот это вот все приборы, которые замеряют и насыщение кислорода, и пульс, или энцефалограмму. Вся эта картина, вы ее делаете в стационаре. Вы пришли, легли спать, к вам подключили приборы и все посмотрели. Вот в этом тонкость. Никакой болезненности нет, но проблема просто как провести. Сейчас появились приборы портативные, но проблема, в России не так их много, которые могут люди выехать и у вас на ночь поставить эти приборы. Знаете, как холтер? Ну вот по идее. Так вот. Значит, что дальше? А что же, собственно говоря, с этой остановкой дыхания во сне делать со всем этим храпом? Ну, как я сказал, если это храп и остановки дыхания нет, и полисомнография не подтверждает... А как она подтверждает? А у полисомнографии, это я уже говорю, для специалистов, для врачей, им будет, собственно, интересно, кто этим не занимается. Конечно, этим занимаются сомнологи. Но им, конечно, уже они и так знают, какие показатели должны быть полисомнографии, чтобы это было действительно показывало на задержку дыхания во сне. Ну так вот, есть такие там индексы, называется индекс апноэ, гипопноэ, то есть это количество этих самих приступов. И индекс, соответственно говоря, ИДН, дыхательный индекс такой же. Значит, если они больше 5, ну это для специалистов говорю, значит, соответственно говоря, апноэ есть. И вопрос теперь просто в тяжести. И вот они отличают, сколько это, соответственно говоря, там, больше 30 тяжелая степень, там, от 5 до 15 там, легкая, от 15 до 30 средняя, и от 30 вот этого индекса апноэ, больше 5. Значит,
Что же дальше, да, вот с этой картиной делать? Ну, давайте с храпом просто. Допустим, вы обнаружили о том, что есть храп, нету индекса апноэ, нету никаких полисонографий, подтвердил, что никаких, собственно говоря, проблем нет. Разобрались вы с тем, что не надо там курить или алкоголем, или вдруг повышенная масса тела, вы просто разобрались с диетой и похудели. Вот. Если не ушло вот эта вот вся картина этого храпа, то вы просто, собственно, вначале, то есть вы делаете что? Вначале вы тоже делаете, что можно сделать дома. То есть прежде чем хирург возьмет скальпель, или мы тяжелыми вещами займемся, то есть определили, есть ли остановка дыхания во сне, сами, либо с помощью полисомнографии, как золотого стандарта в исследовании обструктивного апноэ сна. А дальше что? Дальше вопрос хирургии. Первый момент. Восстановить дыхательные, соответственно говоря, дыхание носом. Очень важно. Дыхание носом восстановлено. И меньше индекс самого апноэ гипопноэ, то есть меньше самообструктивный момент апноэ сна. И второй момент, если у вас был храп, то с ним вы легче справляетесь. Следующая штука. Дыхание носовое восстановлено, но большие миндалины. Уменьшить миндалины, сделать так, чтобы освободить воздухоносные, собственно говоря, полости, чтобы легче проходил воздух. Меньше было вибраций мягких тканей шеи. Следующий момент. Если большое небо, гипертрофированное небо, большой язычок, тут уже решается уже доктором в зависимости от того, что он видит, а насколько. Это либо консервативные вещи типа импланты, либо склерозанты, которые вводятся в мягкое небо для того, чтобы усилить сам скелет глотки, либо это хирургия. Хирургическая операция, можете записать, называется уволопалатопластика. Уволопалатофарингопластика. Вот такая операция, которая говорит о том, что формирует новое небо у вас, новое небо. Язычок отрезает и новое небо. Надо сказать, что простое отсечение язычка неэффективно. Поэтому уволопалатофарингопластика. Такая операция. Следующая штука, да, лазером, да, вот момент у склерозантов и вопрос действия там лазером. Лазером насечки, рубцы на мягком небе, чтобы опять усилить его, рубцевалось оно, усилился скелет. Скелет мягкого неба. Значит, А что лучше? в данном случае я статистики не видел, и у американцев ее нет, применяют различные способы, но Тимур Михайлович подключился к вопросу, спрашивает, а что из них лучше. Я подслушиваю. Статистики, к сожалению, как таковой нету, в основном в России уволопалатофарингопластика, она делается, и это как бы такой момент. Значит, Тимур Михайлович говорит о том, что у нас времени-то не очень много, поэтому давайте быстренько вернемся опять к этому обструктивному апноэ, у кого есть. То есть, еще раз, это опасность для сердечно-сосудистой системы, для детишек наших дорогих, о том, что и для взрослых людей это к моменту гипертонии, сердечно-сосудистых заболеваний, дыхательной недостаточности, соответственно говоря, вся вот эта история обструктивного апноэ, даже надо сказать, вообще вот эта вот тема пошла, она, помните, кто у нас написал записки Пиквикского клуба-то, мои дорогие пациенты, сейчас вы что-то рассказал, убежал у меня из головы. Вот этот термин-то, вот этот вообще, синдром Пиквика, надо сказать, он был такой термин, записки Пиквикского, сейчас скажу, записки Пиквикского клуба, да, сейчас из головы выскочил склероз доктора, вот. Неудивительно. Посмертные записки Пиквикского клуба Чарльза Диккенса, господи, вот, у Диккенса. То есть впервые вот синдром Пиквика, вот эта вот полнота, синдром обструктивного апноэ, да, задержка дыхания, она употреблялась, вот была описана, кстати, вот в этом произведении у Чарльза Диккенса, синдром записки Пиквикского клуба. Вот, забыл Диккенса, тоже доктор. Вот. Значит, что же делать, если есть обструктивное апноэ? Значит, по поводу консервативного лечения. Есть такая штука, если у вас тяжелая степень. Как я сказал, все лоровские хирургические причины, они влияют, но если только степень тяжелая, то они эффективны очень мало. То есть только 50% эффективности. И мы сюда включаем так называемую, запишите, СИПАП-терапия. СИПАП-терапия. СИПАП-терапия – это специальный прибор, который устанавливается и поддержит положительное давление, соответственно говоря, в глотке, положительное давление. И тем самым его, может быть, они есть разные сейчас. Не может быть не очень удобно в нем спать. То есть есть своя тема. Но еще раз я говорю, это тоже одно из золотых стандартов лечения. То есть еще раз, коротко, быстренько подвожу итоги. Есть храп.
вам нужно понять, есть ли задержка дыхания во сне. Если есть задержка дыхания во сне, выполняйте исследование полисомнографию. То есть по поводу субъективных проявлений обструктивного апноэ можете просто перемотать обратно мое выступление и еще раз все, собственно, понять. Если обструктивное апноэ есть, полисомнография, степень, тяжесть оценили тяжесть и потом дальше понять, лор ли поможет в этой истории, или это все-таки СИПАП-терапия или какие-то консервативные способы. Да, плюс еще гастроэнтеролог, вес, алкоголь и сигареты. Еще раз пройдусь, дорогие друзья, по любителям покурить. Седативные препараты. Да, и по любителям покурить. Да, кстати, надо сказать еще, это же по поводу синдрома обструктивного апноэ уменьшается, когда вы исключаете употребление препаратов, действующих на, ну, по сути, на сон. Что? Антидепрессанты, по сути, которые расслабляют мускулатуру в том числе. Вот. То есть антидепрессанты участвуют. То есть я имею в виду, что медицинские препараты есть, которые вы употребляете постоянно, могут тоже на это повлиять. Поэтому подумайте хорошенечко. Тимур Митхатович уже, собственно, меня гонит, говорит, что заканчиваем. И, дорогие друзья, я хочу регламент. Я хочу вас поздравить с наступающим Новым годом. Я хочу вам пожелать, чтобы вы никогда не болели, чтобы, собственно, а если вы заболели, то переносили эти за 2-3 дня, чтобы вы не становились пациентом доктора, и в частности Лора и моим пациентом. Лучше мы с вами будем встречаться либо на пространстве сети, когда мы с вами общаемся, либо вы просто будете приходить к нам в гости, и мы будем просто пить чай, собственно говоря, и болтать на разные умные темы. Поэтому, если что-то произошло, да, вы знаете, к кому обратиться. Да, дорогие друзья, до свидания. С наступающим вас Новым годом. Всего самого хорошего и здоровья от доктора вам желаю. Спасибо, дорогие мои. Всех благ, искренне ваш. И Алексей Владимирович Кошелев. Прошу любить и жаловать. Это наш семейный врач. Всего хорошего.